Я усталым таким еще не был. В эту серую морю сеслись, мне приснилось рязанское небо и моя непутевая жизнь. Много женщин меня любило, да и я любил не одну. Не от этого темная сила приучила меня к нему. Бесконечные пьяные ночи и в разгуле тоска не в первь. Не с того ли глаза мне точат, словно синий мистер. Не больна мне ничья измена, и не радует легкость побед тех волос. Золотое сено превращается в серый цвет, превращается в пепел и воду, когда садит осенняя муть. Мне не жаль вас, прошедший год, ничего не хочу делать. Я устал себя мучить бесцельно, и с улыбкой странной лица полюбил я носить в легком теле тихий свет и покой мертвеца. И теперь даже стало не тяжко ковылять из притона в притон, как в смирительную рубашку мы природу берем в бетон. И во мне вот по тем же законам умеряется бешеный пыл. Но и все же отношусь я с поклоном к тем полям, что когда-то любил, в те края, где я рос под кленом, где резвился на желтой траве, шлю привет воробьям и воронам, и рыдающий в ночь сове, я кричу им в весенней дали, птицы, милые, в синюю дрожь, передайте, что я отскандалил, пусть хоть ветер теперь начинает под Никитки прибавить. Господь в доме Симона Прокаженного. Помилование грешницы. В городе одном, где был Спаситель, некий человек послал просить, чтобы в дом пришел к нему учитель отдохнуть и трапезу вкусить. И тогда в тот дом, узнав об этом, женщина, что грешницей зовут, принесла униженный светом с миром алавастровый сосуд. И Иисус же возлежал так близко, и она с почтением подошла на ноги Христу, склонившись низко, нардовое мира излила, плача, орошала их слезами, не переставая целовать, отирала головы волосами, и никто не мог ее прогнать. Помрачнел хозяин, умолкая, камень мысли в голове дробя. Если б знал он, кто она такая, разве б дал касаться ей себя? Ничего не ведает Вестима, прядями любуется волос. Я тебе сказать имею, Симон, нечто, говорит ему Христос. Двух имел один взаимодавец должников. Теперь возьми ты в толк. Первого лишь 50 был долг, а второй же, занявший лукавец, облегчил хозяйскую сумму на 500 динариев ему. Ни один был долг отдать не в силах, и взаимодавец тот простил. Как ты думаешь, из них какой более простившего возлюбит и в своей душе ему вострубит благодарность? Думаю, второй, более которому простил он, больше и возлюбит. Прав ты, Симон, видишь эту женщину, она всей душой мне ныне предана. Осуждаешь ты ее? Конечно, я усталость дня в ногах принес, ты воды не дал, она же нежна. Мне кропит их капельками слез. Ароматным голову мне жиром не помазал ты. Зачем тебе? А она мне умастила миром ноги, утомленные в ходьбе. Я пришел, ты не дал целования, а она, как у тебя возлег, только одного полна желания, гладит, целовать мне стопы ног. Тот, кто любит много, не скупится ближнего дарить, чтоб счастлив был, будет он прощен. Не допроститься лишь тому, кто мало возлюбил. Опустил серебряным потиром руку, опершись на кожухи. Женщина, сказал, иди же с миром, отпускаются тебе грехи. Гости между тем с негодованием стали молча про себя роптать, кто это, чьим возведен избранием, что грехи дано ему прощать. А Господь сказал к ней, обращаясь, женщина, да будет мир тебе, и благословенно будь спасаясь, ибо есть Господь в твоей судьбе. Браво! Браво! Стихотворение Бориса Кулагина. Читал автор.
А теперь чуть-чуть на меня, просто буквально сюда. Сергей Александрович Есенин, заметался пожар голубой. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь, как запущенный сад, был на женщин и зелья падки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Небо. Мне вот только смотреть тебя, видеть глаз златокарий омут, и чтоб прошлое не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, если б знала ты сердцем упор, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи его писать забросил, только б тонко касаться руки и волос твоих цветом восемь. Я б навеки пошел за тобой, хоть свои, хоть в чужие дали. Первый раз я запел про любовь, первый раз отрекаюсь от скандалей. Да, теперь решено, без возврата я покину родные края. Уж не будут листвой крылаты надо мною звенеть тополя. Низкий дом без меня стулился, старый пес мой давно издох. На московских изогнутых улицах помереть знать судил мне Бог. Я люблю этот город вязевый, пусть обрюзган и пусть одрях. Золотая дремотная Азия опочила на куполах. А когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду головою свесить в переулку в знакомый кабак. Шум и гам в этом логове жутком, и всю ночь напролет до зари я читаю стихи проституткам и с бандитами жарю спирт. Сердце бьется все чаще и чаще, уж я говорю не в попад, я такой же, как вы, пропащий, мне теперь нет пути назад. Низкий дом без меня сутуился, старый пес мой давно я сдох, на московских изогнутых улицах помереть знать судил мне Бог. На меня посмотри, ни любви, ни страны, я на ветер бросаюсь камнем. От стены до стены, от струны до струны, перепутывая случайно. Мне не жить, мне не петь, не смотреть на тебя. У меня в тюрьму ни кола, ни двора, только злая пластинка до смерти игла. Кто бы знал, как ломается вечность моя. У меня на окне лед задумчивых фраз, и внутри вместо сердца холодный алмаз. И корона моя черного серебра, и в руках пустота, и в глазах только тьма. Ты со мной, не со мной, ты сама не своя. В рукавах прячешь птиц, козырного туза, ворох лент, шляпу с зайцем, в котором игла, на которой судьба не твоя, а моя. Ну же, фокусник милый, взмахни рукавом. Потечет моя кровь терпким старым вином. Поплывут по вину, по вине, без вины две пугающие белые птицы твои. Я запутаюсь в ворохе змей твоих лент. Вспыхнет лед на огне, заяц выбежит прочь. Твой охотник уже навострил арбалет, лыжи, стрелы и ждет золотую иглу. А пока я прошу только твой поцелуй под луной среди льда и холодного сна. После будет весна. Давай зеленую прическу. Зеленая прическа, девическая грудь, о, тонкая березка, что загляделась пруд, что шепчет тебе ветер, о чем звенит песок, или хочешь косы ветви, ты лунный гребешок. Открой, открой мне тайну твоих древесных дум, я полюбил печальный твой предосенний шум. И мне в ответ березка, о, любопытный друг, сегодня ночью звездной здесь слезы лил пастух, луна стелила тени, сияли зеленя. За голые колени он обнимал меня. И так, вздохнувши глубко, сказал под звон ветвей: «Прощай, моя голубка, до новых журавлей». Мы как раз сюда пришли с Эдуардом Александровичем Хлысталовым, с моим старшим другом, и с Иваном Лысцовым. Хлысталова знали, да? Да, он был мой старший друг, мы очень долгие годы дружили с ним. Ну, в смысле, вот... они работали? Нет. Друзья? Мы друзья. Вот. И, конечно, хотелось бы, вот 30 лет прошло, как одно мгновение. Я вспомнил, вот сейчас ехал и вспомнил стихотворение. Свищет ветер,
серебряный ветер, в шелковом шелесте снежного шума. В первый раз я в себе заметил, так я еще никогда не думал. Пусть на окошках гнилая сырость, я не встревожен, и я не печален. Мне все равно эта жизнь полюбилась, так полюбилась, как будто в начале. Взглянет ли женщина с тихой улыбкой, я уж взволнован, какие плечи. Тройколь проскачет дорогою зыбкой, я уже в ней и скачу далече. О, мое счастье! И вы удачи! Счастье людское землей любимо. Тот, кто хоть раз на земле заплачет, значит, удача промчалась мимо. Жить нужно легче, жить нужно проще. Все, принимая, что есть на свете, вот почему, обалдев, над рощей свищет ветер, серебряный ветер. Браво! Ты жив, родимый? Ты же с нами? Привет, Сережа! Жив и я. Как солнце светишь над горами. Пишу сегодня про тебя. Твои стихи нужны народу. Природу, жизнь ты показал. В стихах восславил чувств свободу. Ох, ты такое загибал! Ушел от нас ты очень рано, но жить остался на века. Твоих коров, собак, баранов с тобой мы помним все пока. И с днем рождения поздравляем, и память о тебе храним. И одного тебе желаем, чтоб был навеки ты любим, наш Сережа. Сергей Александрович Есенин, исповедь хулигана. Не каждому дано петь, не каждый умеет яблоком падать к чужим ногам. Сие есть самая великая исповедь, которой исповедуется хулиган. Я нарочно иду нечесанным, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как гром рыгающей грозы. Я только крепче жму тогда руками моих волос качнувшийся пузырь. Хорошо тогда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня живут отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть, как дождик, что весной взрыхляет зеленя. Они бы вилами пришли вас заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня. Бедные, бедные крестьяне, вы, наверное, стали некрасивыми. Все так же боитесь Бога и болотных недр. О, если бы вы понимали, что сын ваш в России самый лучший поэт. Вы ж не сердцем... сердцем... Вы, значит, сердцем... Давай, давай, давай. Когда ноги босые он в лужах осенних макал, а теперь он ходит в цилиндре и в лакированных башмаках. Но живет в нем задор прежней хватки деревенского озорняка. Каждой корове с вывески мясной лавки он готов кланяться издалека. И встречаясь с извозчиками на площади, вспоминая запах навоза с родных полей, он готов нести хвост каждой лошади, как венчального платья шлейф. Смотри, это была молодец, вообще красава! Я покинул родимый дом, голубую оставил Русь. В три звезды березняк над прудом теплит матери старую грусть. Золотой лягушкой луна распласталась на тихой воде, словно яблоный цвет седина пролилась у отца в бороде. Я не скоро, не скоро вернусь, долго петь и шуметь в пруде. Стережет голубую Русь старый клен на одной ноге. И я знаю, есть радость в том, тех, кто листьев целует дождь, от того, что тот старый клен головой на меня похож. Я усталым таким еще не был, в эту серую морось и слизь мне приснилось рязанское небо и моя непутевая жизнь. Много женщин меня любили, да и сам я любил не одну. Не от этого темная сила приучила меня к вину,
бесконечные, пьяные ночи, и в разгуле тоска не впервь. Не с того ли глаза мне точит, словно синие листья червь? Не больна мне ничья измена, и не радостна легкость побед. Тех волос золотое сено превращается в серый цвет, превращается в пепел и воду, когда цедит осенняя муть. Мне не жаль вас, прошедшие годы, ничего не хочу вернуть. Я устал себя мучить бесцельно и с улыбкою странные лица. Полюбил я носить в легком теле тихий свет и покой мертвеца. И теперь мне стало не тяжко ковылять из притона в притон. Как смирительную рубашку мы природу берем в бетон. И во мне по тем же законам умеряется бешеный пыл. Ну и все ж, отношусь я с поклоном к тем полям, что когда-то любил, к тем местам, где я рос под кленом, где резвился я в желтой траве, шлю привет воробьям и воронам и рыдающей в ночь сове. И я кричу им в далекие дали: птицы милые, в синюю дрожь передайте, что я отскандалил. Пусть хоть ветер теперь начинает под Микитки дубасить рожь. Не, реально, вот, блин, тебе вообще привет. Я нарочно иду нечесанным, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как захожий богомолец, я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонко чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке на приволь зеленых лех. Мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех, если крикнет рать святая: «Кинь трусь, живи в раю!» Я скажу: «Не надо рая, дайте родину мою!» Но всегда ища себе родную и томясь не радостном огне. Огне, я тебя нисколько не ревную, я тебя нисколько не кляну. Кто я? Что я? Только лишь мечтатель. Сидячую тратишь его в гле. И тебя любил я, только кстати, за одну другими земле. Браво! Низкий дом с голубыми ставнями, не забыть мне тебя никогда. Слишком были такими недавними, отзвучавшие в сумрак года. И сегодня еще мне снится наше поле, луга и лес, принакрытые сереньким ситцем этих северных бедных небес. Восхищаться уж я не умею, и пропасть не хотел бы в глуши, но, наверное, навеки имею нежность грустную русской души. Полюбил я седых журавлей с их курлыканьем в тощие дали, потому что в просторах полей они сытых хлебов не видали, только видели берез да цветь, да ракитник кривой и безлистный, да разбойные слышали свисты, от которых легко умереть. Потому так и днями недавними уж не юные веют года. Низкий дом с голубыми ставнями, не забыть мне тебя никогда. Нет, я еще не хочу умереть. Эти птицы напрасно над нами бьются. Я хочу сегодня отроком, отряхая сосинника медь, подставлять ладони, как белые скользкие блюдца. Как же смерть, разве мысль в этом сердце поместится?
есть свой дом. Жалко солнышко мне, жалко месяц, жалко тополь под низким окном. Только для живых ведь благословенные рощи, потоки, степи и зеленя. Слушай, плевать мне на всю вселенную, если завтра здесь не будет меня. Я хочу жить, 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 жить до страха и боли, хоть карманником, хоть золото родцем, лишь бы видеть, как мыши от радости прыгают в поле, лишь бы слышать, как лягушки поют в колодце. Яблоневым цветом брызжется душа моя белая. Синее пламя, ветер глаза раздул. Научите меня, и я все, что угодно сделаю. Сделаю все, что угодно, чтоб цвести в человечьем саду. Стилизация «Белый человек». Все мы иногда бываем вот в такой яме, и все мы бываем и в упадке, и в грусти, и в какой-то такой этой. Вот однажды, побывав в такой яме, и вспомнив Есенина, который назвал свою поэму «Черный человек», я лежал в больнице под белым потолком, меня чем-то кололи, в общем, как-то я выбрался из этого, не знаю чего, этого дерьма или чего, и создалась такая стилизация. Друг надо мной смеется, что у Моцарта черный человек, у Пушкина черный человек, а у тебя, блин, белый. Ну вот такая вот... Вот такая... тема с роднима. Вот она! Вот она! Крапь! Ночная ходит, ходит за мной усталая тень. Я начинаю о черном человеке песни. Красные искры гвоздик погребаемых в тьме человек. Черный, томный, вон он в туманах подвальных стоит. За столбами сонными балахон напялил пришелец святой. Окольцованном мгла бестелесная, и я кричу: «Господин, вы больной!» «Черная!» — брызнула на красное. «Черная!» — брызнула на телесное. Ходит, ходит за мной по пятам. Он являлся. Был тогда маленьким, приходил и пугал по ночам. Говорил, что душою больной буду сваленным. Смотрите, смотрите. Опять он идет, черствым мраком окутан словно. Мякоть жизни он призрачный мнет. Пора говорить, уходи. Говорит, уходить готов ты, но снится мне эта даль пророчица. Белый, белым вьется лучистый флаг, но грязным черный во мне заворочился, плюет в меня словесный мрак. Но окажусь хоть в больничной койке, это небо увижу. Бетонный навес в нервной тряске останусь стойким. Да пошел ты к черту, черный балбес. Но там, в бульварах, в улицах растерял цвета радуги души. Пусть сокровенное сбудется от зари. И царапанным сердцем жить. Ха-ха, смотрите, ха-ха, испугался. Трусливая мышь, пятишься в сумрак, пятишься в цоколь. Он меня не получит, шиш, по нему уже лошади цокают.
синий в блеске луж отозвался тебе до меня, когда рая пешком ты нести. Он не с тем связался. Стоит у помойки, он там мусорным мешком спела, спела, боль валится плодом, сыпятся корявые чувства. Пузатый асфальт снова чистым иду, принародно и улыбчив изгибами пальцев. Тут придет новой болью снова. Зреет во мне, как темные облака. Это давно, не ново. Черный придет, а пока... Вот она, вот она, вот она, вот она, вот она, крапь дневная. Светлая надо мной сень. Я начинаю? Нет. Я продолжаю белого, белого человека песнь. Белая песнь, белая песнь человека земли. Спелая песня, спелая, выткана светом дали. И здесь я стою первым за любовь в убеленном платье с белым человеком, белым, в белом, в красном закате. Мелколесье, степь, отдали, свет луны во все концы. Вот опять вдруг зарыдали разливные бубенцы. Неприглядная дорога, да любимая навек, по которой ездил много всякий русский человек. Эх вы, сани, что за сани, звон и мерзлый осин. У меня отец крестьянин, ну а я крестьянский сын. Наплевать мне на известность и на то, что я поэт. Эту чахленькую местность не видал я столько лет. Тот, кто видел хоть однажды этот край и эту гладь, тот почти березке каждой ножку рад поцеловать. Как же мне не прослезиться, если с Венькой встынь и звень будет рядом веселиться юность русских деревень. Эх, гармошка, смерть отрава, знать с того под этот вой ни одна лихая слава пропадала трын травой. По осеннему кричит сова над раздольем дорожной рани. Облетает моя голова, куст волос золотистый вянет. Полевое степное кугу, здравствуй, мать голубая осина. Скоро месяц, купаясь в снегу, сядет в редкие кудри сына. Скоро мне без листвы холодеть, звоном звезд насыпая уши. Без меня будут юноши петь, не меня будут старцы слушать. Новый с поля придет поэт, в новом лес огласится свисти. По-осеннему сыплет ветр, по-осеннему шепчут листья. Съемка, видеооператор готов. Три, два, один. Раздвинут. Диафрагма раскрыта. Охота на волков. Возвращение. Я видеокамеру пропил. Я вырвался! Я вырвался! Из плена! И вою на охоту егерей! Завыли во флажках! Вой! К вою привязался, и я прозрел всем сердцем, что свободно от цепей, и полюбил всех тех, кто там остался. Я во флажки вернулся, свой не в мыле и в слезах, для шику заменив когти на лапти. Плевал я на тот факт, что вся Россия началась
со слов «Товарищ Мономах, идите к нам и правьте». И я орал о свете на устах, о свете, о единстве и свободе. Кто человек, кто волк, не за что есть и было, кто слышит новый толк, сменив шило на мыло, кто сердцем добрый волк, в ком человечья жила, но мечутся умы меж тем, что есть и было, и мне кричат, о чем ты, дыша, спеша в икоте, что ты не понял, волк, что дух здесь давит плотью, что знать нам неохота, почем тужить не зря. И вот идет охота, хохочут егеря. Нет елки без иголки, все по любви родня. Но разменялись волки из волка в егеря. В суете нету сути, на мудрость говорит, кто волк, кто егерь в смуте. И кто на ком стоит, кто человек, кто волк. Не за что есть и было, кто слышит новый толк, сменив шило на мыло, кто сердцем добрый волк, в ком человечья жила. Но мечутся умы меж тем, что есть и было. Я верю в вашу суть. Знать истину простую, не все меняют Л за главной в прописную. И дернул свет в грудинах и понял, что-то будет. Обратились волки и оказались люди. Единой болью стали, глазами вдаль горя. Наш лес это и стая, чужие егеря. Взялась за ум басота, оскомой проскрипя, и началась охота волков на егеря. И мы вырвались, стоим единой стаей. Единой стаей. Эй! И кто-то там опять на вой наш отозвался. И кто-то среди нас, уже с чутьем, как у людей, он полюбил всех тех, кто там остался. Он вернулся во флажки и в бой ввязался. И опять говорит, кто человек, кто волк, не за что есть и было, кто слышит новый толк, сменив шило на мыло. Кто из вас сердцем добрый волк, в ком человечье выло, и мечутся меж тем, что есть и было. Мне осталась одна забава. Пальцы в рот и веселый свист. Прокатилась дурная слава, что похабник я и всегда есть. Какая смешная потеря! Много в жизни смешных потерь. Стыдно мне, что я в Бога верил. Горько мне, что не верю теперь. Золотые далекие дали. Все сжигает житейская мреть. И похабничал я, и скандалил. Для того, чтобы ярче гореть. Дар поэта ласкать и горябать. Роковая на нем печать. Розу белую с черной жабой я хотел на земле повенчать. Пусть не сладились, пусть не сбылись эти помыслы розовых дней. Но коль черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. Вот за эти веселые мути отправлялись мне в край иной. Я хочу попросить на минуте, попросить тех, кто будет со мной, чтобы за все за грехи мои тяжкие, за неверие, благодать, положили меня в русскую рубашку. Положите! Не важно! Умирать. Мы знаем, что Сергей Есенин любил животных, любил женщин, любил жизнь. Вот одно из его стихотворений, посвященное братьям наших меньших. Снова выпали годы из мрака, и шумя, как ромашковый луг, мне припомнилась нынче собака,
что была моей юностью, друг. Нынче юность моя отшумела, как подгонивший под окнами клён. Но припомнил я девушку в белом, для которой был пёс, почтальон. Не у всякого есть свой близкий, но она мне как песня была, потому что мои записки из ошейника пса не брала. Никогда она их не читала, и мой почерк был ей незнаком, но о чем-то подолгу мечтала. У калитки за желтым трудом я страдал, я желал ответа, не дождался, уехал, и вот через годы известным поэтом снова здесь, у родимых ворот. Та собака давно околела, но в ту ж мазь, что в сотливом сильно, Слаем ливисто ошалел. Меня встретил молодой ее сын, мать честная. И как же схоже, снова выпала боль души. С этой болью я будто моложе, и хоть снова записки пиши. Рад послушать я песню былую, но не лайте, не лай, не лай. Хочешь, пес, я тебя расцелую. За пробуженное сердце май поцелую, прижмусь к тебе телом, и как друга веду тебя в дом. Да, не нравилась девушка в дело. А теперь я люблю тебя. Дорогие друзья, всех со 128-й годовщиной днем рождения Сергея Александровича Есенина. Будьте здоровы! Я скажу, не надо рая! Дайте родину мою! Браво! Врубай!